Президент Азербайджана поговорил по телефону с белорусским коллегой. В ходе разговора президенты обсудили множество важных вопросов, связанных с двусторонними отношениями между государствами. Кроме того, стороны обсудили всевозможные контакты на различных уровнях. Александр Лукашенко приветствовал окончание многолетнего противостояния между Азербайджаном и Арменией год назад, но он особо отметил важность начала процесса мирного урегулирования, от которого выиграют обе страны. Президент Беларуси подчеркнул, что восстановление транспортных связей и экономического взаимодействия на Южном Кавказе должно стать основой прочного мира в регионе и обеспечить благополучие и безопасность всех проживающих там народов. Кроме того, Ильхам Алиев принял делегацию во главе с министром национальной обороны Турецкой Республики Хулуси Акаром. Министр передал поздравления от президента Турции с важной датой – Днем Победы. Год назад Азербайджан силой доказал свою неприкосновенность, разгромив Армению в Карабахе. Именно этот день навсегда останется в памяти азербайджанского народа как символ непоколебимой воли. Президент Ильхам Алиев поблагодарил их за поздравления и подчеркнул, что визит Акара в Шушу вместе с руководством турецких вооруженных сил имеет решающее значение в этот праздник. Глава государства с удовлетворением вспомнил недавний визит президента Турции в Физулинский и Зангиланский районы, назвав его символом дружеских и братских отношений между двумя странами. Президент Ильхам Алиев еще раз приветствовал поддержку Турции и Азербайджана во время конфликта, отметив, что в послевоенный период двусторонние отношения поднялись на более высокий уровень. Стороны обменялись мнениями о перспективах двустороннего сотрудничества. Кроме того, председатель парламента Турции поздравил Азербайджан с первой годовщиной его победы. Под сильным руководством президента Ильхама Алиева Азербайджан завершил свою 30-летнюю оккупацию за 44 дня, сказал Мустафа Сентоп своей коллеге Сахибе Гафаровой в письме, посвященном победе Азербайджана. Шуша, освобожденная 8 ноября 2020 года, вызывает у всех нас большую радость, ведь город является важной частью культуры, сказал Сентоп. По его словам, Азербайджан увенчал свою победу на поле боя трехсторонним заявлением между Азербайджаном, Арменией и Россией. Освобождение Шуши, известного как «Жемчужина Карабаха», привело к признанию поражения премьер-министра Армении Никола Пашиняна и прекращению боевых действий между Баку и Ереваном. Желаю доброму и братскому азербайджанскому народу здоровья, мира и процветания вам и уважаемым депутатам Национального собрания Азербайджана, добавил Сентоп.